Так, всем привет, ребят. О, вот спичка горит. Уры. Так, костер опять разжигаем. Третья часть. Сухарик, сухарик. Да, сухарик горит. Спичка такая. Ни хрена разгорелся. Ксюх, он не сухой. Только сухие листья горят. А вот это вот уже, да, это горит. Вот даже очень хорошо. Вау! Ребят, вы бы видели, как это круто. Ну, хотя вы и так видите, но это не так круто. Ксюха, хватит мокрые листики ложить. Просто туши, что она сейчас разойдется нахуй. Сухарик. А на несколько раз можно зажигать его? Ну да, наверное. Я еще никогда не пробовала. Давай достанем сухарик. Народ, это вечный огонь. Все погорит. Народ. Ой! Я что говорила? Вау! Да ни хрена! Народ, а мы его как-нибудь потушим, нет? Листиками, короче. Ну, потом затушим как-нибудь. Еще один сухарик, народ. Только уже зеленый. Можно я, Ксюх? Можно я? Ребят, нифига! Вот такие вот спички берите, очень хорошо горят. Очень классно. Вау, в ней дым идет. В этой спичке дым идет. Да вот ты куда листики положил? Ты что сделала? Нам бумагу не Все, на меня посмотри. Ребят, я вся в дыму была, как призрак. Призраки существуют. Призраки существуют, ребят. Это я. Сейчас задымит. Блин, хоть бы туда дул, что ли. Ребята. Посмотри, какой. Оно на нас шипит, ребят. Плохой, плохой. Что за хуйня? Все, блин. Давай я. Все, дай я. Все, фейерверки, ребят, существуют. Фейерверки спичек можно сделать. Она просто перемерзает туда, куда его положили. Огонек. Огонек, не спали мой телефон. Не спали мой телефон. Попросила телефон не палить. Еще до начала попросила телефон не палить, а она палит. О, синие спички. Можно я зажгу? Ладно. Ты уже 3 зажгла. Народ, мы зажигаем синие спички. Посинел. Что за херня? Вот это Ну, подожди. Ксюха, по-нормальному зажигай, а. Ребят, сейчас мы испробуем разные виды спичек и скажем, какие лучше всего горят. Ну, вы, наверное, запомнили желтую, зеленую и такую сухарика, как мы его назвали. Вот, запомните, они очень хорошо горят. А еще вот с таким зеленым. А еще, если у вас коробочка перегорела, то никогда не получится. Ой, да. Так, вот эту коробку уже не пробую, она уже Ксюх, все. дай вот это. Так, сейчас, ребята, я попробую. Я попробую, не Ксюша. Это пиздец на тарелочке.
Ребят, вы видите, она очень хорошо горит и ржачая. У нас Ксюха стоит, да, Ксюх? Сейчас зажжется-то как. Вау, круто. Потом затушим, Ксюх. Но у нас еще много осталось. Ксюха, ты сейчас все разнесешь, весь огонь. У нас два сухарика, короче, хорошо горят. Ребят. Ксюх, ты нафиг коробочку-то взяла? Или я взяла? Ну, не важно. Ты взял? Вот так оставим. Ксюх, дай я подожгу. Об эту коробку уже нельзя, дай мне другую. Погоди, дай я. Блин, ни хрена. Ну, хочешь, я вот об эту буду поджигать, а ты об эту. Дай только зеленую какую-нибудь. Вот эту, да. Так, вот эту вот поджигаем. Ксюха, об нее можно еще поджигать. Я ж подошла. Ну, зеленый хорошо поджигает, а вот маленький. Дай я попробовать. Мне чуть-чуть? Не. Я сейчас... Ксюх. Блин, оно плохо горит, когда долго. Дай мне большую. Большую испробуем. Большую вы все видели. Вот эту фигню. Народ, мы еще синий. Yes! Зажглась. Дай мне тоже синенькую. Мелкую. Потом достанем из коробочек. Вот эти вот. Сами спички. Настя, тебя снимала свое время? Да. Да. Он не лежал, пока мы все снимали? Нет. Ребят, вот. Нет, вот об эту. Стенку. А если спичка не зажигается, то просто ее подержите над другим огнем, и она зажжется потом. Ни хрена. Вот посмотрите вот на эту вот фигню. Вот на эту вот фигню посмотрите. Ксюха, нафиг ты целый листик подпаливаешь? Ксюха целый листик подпалила. Надеюсь, никто нас не заподозрит. Ну, хотя всем похрен. Да? Да. Уже один раз. Ксю, дай. Синенькую. Моя любимая. Опять нахрен. Ксюха перешла к настоящим розовым спичкам. Розовые. Они розовые. Пинк. Пинк спички. Пинк спички. Вообще прям по-английски так сказали, пинк спички. Блин, если сломались, то все пиздец. Как его потушить? Народ, мы не знаем, как потушить огонь. Эти Всё. сухарики. Это сухарики, народ. Ребят, я потушила огонь ногой. Сухарики посушила. Сухарики. Ксюх, аккуратно, держи ближе к себе. А теперь зажигаем опять. Сухарики опять горят. Сухарики еще живы, народ. Блин, ребят. Камера падает. Сейчас мы подожжем сухарик. Листик подожжем. Листики не горят, ладно. Палочку. Вот это вот подожжем. И дальше я лучше отпущу. Ксюх, ты не той стороной пытался. Ребят, сейчас наши фирменные обычные спички. Народ, смотрите, обычная спичка, короче, тоже горит. Во, видите? Дай. Нифига, ребят, крутая штука. Ребят, попробуйте все эти спички, они очень крутые.
Ребят, как фейерверк какой-то нафиг. А где розовые спички? Алло, Ага, кака. О, а давай три несколько спички попробуем. одновременно. Народ, зацените! Блядь. Вау, крутая, ребят, штука. Охереть. Настя, она снимает? Да снимает еще. Не боись. Да, погоди, Ксюх, погоди, оставь пока что. Так, ребят, сейчас я сниму вторую серию, а то у меня 10 минут уже идет. Так что, Ксюх, бросай последнюю сейчас и еще одну.